Ежедневный гороскоп на 22 апреля – Водолей. Общий. То, что вы считали сугубо конфиденциальной информацией, на поверху окажется секретом Поли Шинеля. Не ставьте себя в глупое положение, делая из нее большую тайну. Эротический. В этот день от важного решения вашего партнера будет зависеть ваша дальнейшая интимная жизнь. Решение дастся ему непросто, поэтому постарайтесь близкого вам человека поддержать морально и физически, в том числе и сексуально, если он против не будет. А вот после любовных игр что-то для него и прояснится. Анти. Ешьте побольше сладкого. В жизни так много горького, что шоколад. Торт и конфеты просто необходимы для сохранения баланса. К тому же это улучшает настроение, стимулирует умственную активность. Так что постарайтесь устроиться работать на кондитерскую фабрику. Бизнес. Удачный день для интеллектуальной работы. Полезно и продуктивно было бы заняться чтением профессиональной литературы. Все будет предельно ясно и прочитанное положительно повлияет на ваш карьерный рост. А если вдруг решите заняться повышением квалификации, то и тут ваши труды не пройдут зря. Здоровье. В этот день звезды не рекомендуют вам посещать солярий. Несмотря на то, что необходимого цвета кожи вы добиться сможете, последствия для здоровья могут быть самыми непредсказуемыми и не совсем приятными. Кулинарный вы должны быть безупречны, как жена Цезаря. Желательно во всем без исключения, включая гардероб, манеры, выбор вина, к рыбе. Да-да, к вашему столу нынче должна быть подана именно рыба. Для мяса или птицы этот день слишком изыскан и утончен. Но не стоит заказывать устриц или амаров. С этими блюдами слишком легко в чем-то обнаружить свою неловкость, а это совершенно недопустимо. Любовный. Сегодня ваш любимый человек с завидным упорством будет вам рассказывать о какой-то своей новой идее, которая вряд ли будет вам интересна так же, как и ему. Однако выслушать ее придется и даже покивать с энтузиазмом. Другого выхода из ситуации у вас все равно не окажется. Мобильный. Если ваши денежные ресурсы ограничены, будьте сегодня экономны при разговорах по мобильному телефону. Они все же не настолько дешевы, как бы того хотелось, если у вас, конечно, не безлимитный тариф. Это был ежедневный гороскоп на 22 апреля для батарея.